общем, машинка остается на завтра. Я ее заводил сейчас. Мне кое-что не понравилось. Вот эта херня, когда тарахтямба делала, когда стучала, звук был такой, что мы не слышали еще некоторые детали. Внизу есть звук. Так, аккумулятор отцепил. Вот слуховым аппаратом послушали. Звук идет неприкольный, прямо, блять, из поддона. Чуть выше, в тело слушаем, везде со всех сторон нету. Именно сам поддон, как будто там, блядь, его коленвалом задевает. Такой неприятный звук.